Здравствуйте, друзья! Мы продолжаем рассказывать о путешествиях по Сибири. Что же такое может привлекать в горах и лесах? Отчего у некоторых из нас нет ни малейшего желания включиться в многочисленные стада туристов, едущих в разные страны, а хочется именно сюда, в Яргаки, померзнуть, промокнуть, сломать себе какую-нибудь часть тела, где спать приходится в лучшем случае на деревянном настиле, а чаще на твердых камнях и земле, где все необходимое нужно таскать с собой в рюкзаке, где нужно много и далеко ходить. По таким местам, про которые в обычной жизни даже не подумал бы, что здесь вообще можно пройти. Закончился дождь, и мы выдвинулись на популярный водопад Мраморный. С собой взяли небольшие рюкзаки для радиалок, перекус и фотоаппаратуру. Начало тропы и лестницы. А ведь раньше мы здесь лазили. Да. Самое удобное дерево с сидушкой. Для пенсионеров. Только не курите. Вот мы с Игорем не курим и бегаем как бобики. Догонь, тропа одна. Они там на грязюке тормознутся. Да. Вот это закончится, и потом по ручью там. И слева-справа от ручья тропы. Они грязные. Мы еще половины не прошли. Подъем к седлу в основном шел по лестнице,
а в 2019 году тропа проходила по камням и руслу ручья. Удовольствие какое, ты чё? Идешь, вес сбрасываешь, кислородом дышишь. Поднялись к седлу. Налево идет тропа к висячему камню. Мы же идем по тропе в сторону озера Каровое и к стоянке Перекресток. Пройдя стоянку, пересекли реку Нижняя Буйба и пошли в сторону перевала Тушканчик. Вот перевал Тушканчик. На перевал поднялись быстро. По пути любовались обилием цветов, водосборов и саранок. Жарков в это время уже нет, но их можно еще увидеть перед подножием перевала Художников и вокруг озера Мартина Хайдеггера. Мы неспешно приближались к конечной точке нашего маршрута, периодически отдыхая в тени раскидистых кедров. И не заметили, как оказались возле горы Тушканчик, а значит скоро дойдем до водопада. Пройдя еще немного, мы оказались у ручья Тушканчик, который мы форсировали по бревну. Тут осторожно, корни скользкие. По корням жестики.
Идти пришлось не только по мокрым камням, корням деревьев, но и по грязи и лужам. Яргаки привлекает причудливыми скалами, кристально чистыми озерами, красотой сибирской тайги, богатой растительностью и водопадами. Вот мы и подошли к водопаду Мраморный, в верховьях ручья Тушканчик и вытекающего из озера Мраморное. Высота водопада 35 метров. Больше него в Яргаках только 100-метровые водопады Богатырь и Грация, которые расположены в труднодоступной местности. Пошли дальше. Ой. А нам туда идти. Нам туда идти. Ах, Тунг. Все. И я хрен здесь. Да. Солнце. О, Никита же убежал на озеро. О, уже возвращается. Под этим водопадом мы провели около часа. Все перефотографировали.
Водопад Тушканчик большой и очень красивый, имеет несколько каскадов, из-за своей доступности пользуется большой популярностью. Многие туристы берут с собой детей. Обратно возвращались после 16 часов дня, уже под дождем. С неба не переставая капал мелкий дождь, и мы, словно маленькие хоббиты, спрятались в дождевиках, шли дальше. Периодически останавливались под ветвистыми кедрами, ища сухое место для отдыха. Обратно возвращались по основной тропе, идущей с озера Светлое, на Висячий камень. Но подойдя к реке Нижняя Буйба, в районе стоянки Перекресток, обнаружили, что уровень воды поднялся, и камни, по которым мы проходили утром, скрылись под водой, и пришлось переправляться по половинке ствола, поддерживая за края, чтобы не свалиться в реку. Дошли благополучно. Еще одним нехоженным маршрутом стало меньше.